Починок прошел ново. Но я не бачил, у меня сегодня было сити работы, блять, что я ну, не дивился вообще тикто. Слышите, а он свою ясю не делает топ-1. Ну что? А он свою ясю не делает топ-1. Свою ясь, блядь. Когда меня яся сделает топ-1, тогда я ясь сделаю топ-1. Ой, Блядь. Все честно. Да. Самвел, у вас тоже холодно в Киеве? Не, сегодня жарко было, я в шортах вообще люблю. У нас, блядь, вообще так похолодало, капец, на вечер такой ветер, ужас. Ребятки, по чуть-чуть поддержите. Сейчас, пожалуйста. может, холодно, я не знаю. Но было тепло. Ром, спасибо. Ребята, три лайка. Знаешь, да, а что вот это такое? Ну, типа, вот это, ну, на, я у тебя видел или у кого. А, сегодня вот это я на эфир зашел с твоего аккаунта. Девочка какая-то сидела. Вот это на работе я попал сегодня. А что вот это там, типа, речка, какие-то домики это какая-то база отдыха, или что? это база отдыха там, да, сколько-то километров от его села. А, ну то есть туда может каждый поехать, типа, да. Конечно, а да, да, да. Но там очень красиво, да. Ну, красивенько, да, прикольно. Толик, спасибо большое. Там. И мне, кажется, мозгами можно отдохнуть. Хорошо, да. Природа, лес. Но ну, все равно ты знаешь, что вот воздух вроде как хороший. Нет, кулинец. Э -э воздух, как бы, хороший, но э -э все равно не такой, как на Заходе Украины. Как на... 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 на Украине. Захид? на Заходе Украины. <сослушаемый> Вила Крона, место Лубни. Да, Лубный, да. Лубный. Там, кстати, в Лубнах есть хороший молокозавод. И там такой натуральный мужик там старается директор Натуральный. По крайней мере, раньше был хороший завод. А ты вчера... Ты, а, кто-то писал, вчера приходили, что типа ты не играл, вчера даже в батлы не выходил? Не, не, а там связь плохая. Мы а то тут с ним вышли, чисто поприкалывались на 15 минут. Не, ну, блядь, отдыхать не тоже парень. иногда надо, не только, только ж, блядь. Я ничего не снимал, ничего не выкладывал, я просто поехал отдохнуть. Да, да. Можно было нас снимать и сраться, блядь, сколько я обоссались, бы. Я не хотел просто отдыхать зачем. Мне? Ну Мать да, я же говорю. Иногда нужно тоже мозгами телефон. Вот эти телефоны, блядь, они сколько энергии забираются везде. Я телефон вложил, <laughs> общался. Ну, Кто-то просил что-то сняться, там какие-то видео позаписывать, позаписывать. <laughs> Купил ему корыто, блядь, это наподобие, что пиво, пиво целое корыто безалкогольного там, же. Да. А, он не пьет, да? Да, безалкогольного. Ага. А говорят, что от безалкогольного пива э, больше живет, ну, э, больше растет живот, чем от алкогольного. Ну, животик у него есть, кстати. Угу. Да, Алекс купил хамона. Ну той я Алекс все купил ногу хавотел ногу. Uh -huh. там из группы собрались його это команду. Или фрукти, корзину огромный. часи огромные, з такие поксидные смолы. Украины, да, как э, України. Uh -huh. І границы Украины. такого заблокирно. Ну прикольно там. Ну, молодці. Я ж говорю, даже вот раз в месяц, там, раз два месяца, вот такую раз. Ну, раз в месяц, наверное, не это самое, раз в два месяца, в три вообще такое прикольно. Так не, ну просто, что сейчас как бы и погода пойдет, ну, типа, оно будет нормально, оно будет классно. Можно отдыхать. Ребята, три розы еще, четыре, ребята. Ты же жене. Я там сладости купил, уже нибудь купил. Но жена, она на камеру не, не, не показывает. Да? Ну, я не знаю. Ну, кто-то снимал. Нет, нет, он снимал ее, по-моему, она благодарилась людей. Он, по-моему, да. По-моему, снималась. Таня, спасибо большое. На секс ребятки. Кэт, спасибо огромное. Роман, спасибо, дорогой, спасибо большое. На катамаране должен был этот Чан грели я не полез. Ни чан уже не захотел. Мочиться, mm. Там. Mm. А там получается. Ну, а чан, как, ну, типа, с этим Ну, типа, на, на, возле речки, или где-то там внутри. Или как оно? Mm. Mm. Нет, там домик, и возле mm. домика, короче, чан. Возле домика прям вот вот. на улице да, да на, на улице, улице. и прям там можно сразу в речку таприм ага. ну я на самом деле вот ну на западной Украине я вообще мало где был вообще То есть, а я ну, на... много есть мест красивых я вот вижу там люди отдыхают там там я Там все-таки Меня... воздух на западной Украине там такой шикарный там воздух такое впечатление что там перенасыщение кислорода это даже Аж вот так вот, блядь, аж, аж дышишь, аж кажется, что ж кислород внутри, аж, блядь. А, ну там такого не было, хотя а тоже... А в, в Буковеле говорят, что самый, самый, ну, самый классный воздух это Букавель. Еще говорят, классный курорт тут есть, это Букавель, а есть еще там, где слон, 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 слон слонское, как оно там, короче, Захарберг, вот, короче, это гора. А, ага. И там где-то она еще она намного выше, чем там вот в Буковеле. Как она называется? Славская, Славская, Слав... да. Там... Ага. там подъемник большой очень, намного больше, да. Я вот очень, очень советую. Или Славск называется, Славск, да. Ну наверное, славская. надо весной, летом ехать. Я летом не могу. Ну зимой там же на лыжах, короче, там тоже спуски. Ну я лыжи. Я недалеко живу, Дима. Спасибо тебе, дорогой. Я не люблю вообще лыжи. Зиму я вообще не люблю. Мне вот лето, да, я когда то вот. Я, кстати, на лыжах не могу. Я вот ездил в Буковель на мерсекс собака. Вот это мне надо из холодного зайти в теплое помещение. Я там же, ухты. Угу. Не обоюсь такой. Мне вот это нравится спа, бассейн с подогревом зимой чарный. Да, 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 да. Такое я люблю. Такое мне не нужно. А Коля катався, пам, блядь, пешков старший на цьому А бля, Коля ці. тоже ездил с тобой, цел. Е, е. Катыш, попугай, бля. Ну, а, там тут ночевал, потом поехал опять туда, куда. Давай, сейчас один, ты. Давай. И сейчас, чай, чай, блядь, блять, горячо.